Привет, друзья! Сегодня мы узнаем много разных английских слов. И тема нашего сегодняшнего урока – body parts. Переводится как части тела человека. Приступим. Итак, начнем. Голова – head, волосы – hair, лоб – forehead, бровь – eyebrow, глаз – eye, нос – nose, ухо – ear, губа – lip, палец на руке – finger, щека – cheek, зуб – tooth, язык – tongue, рот – mouth, плечо – shoulder, шея – neck, локоть – elbow, рука – arm, живот – stomach, кисть руки – hand, коленка – knee, нога – leg, ступня ноги – foot, палец на ноге – toe. А сейчас давайте поиграем в игру. Я буду называть слова по-русски, а вы отвечайте по-английски. Начинаем. Голова. Правильно, head. Продолжаем. Нога. Leg. Далее палец на руке. Умницы. Finger. Продолжаем. Рот. Mouth. Локоть. Правильно. Elbow. Теперь глаз. Eye. Коленка. Замечательно. Knee. И последнее слово – живот. Умницы. Stomach. Друзья, я уверен, что вы отлично запомнили все новые слова. А если что-то позабыли, вы всегда сможете посмотреть этот видеоролик еще раз. И не забывайте подписываться на мой канал, дальше будет намного интересней.